Новости на БТБ, здравствуйте! Президент Украины Петр Порошенко провел телефонные консультации в нормандском формате. Собеседниками стали президент Франции Франсуа Уланд, канцлер Германии Ангела Меркель и президент России Владимир Путин. Политики обсудили ситуацию на Донбассе, состояние выполнения Минского протокола и Минского меморандума, а также высказались за проведение встречи трехсторонней контактной группы до конца недели. Повестка дня этой встречи должна содержать вопрос прекращения огня, выхода на линию разграничения, закрепленную в меморандуме, а также отвода войск и и тяжелого вооружения и скорейшего освобождения всех заложников. Телефонные переговоры в нормандском формате продолжатся через несколько дней. Конфликт на востоке Украины будет разрешен исключительно мирным путем на базе минских договоренностей. Об этом заявил президент Украины Петр Порошенко на встрече с верховным представителем ЕС по вопросам внешней политики Федерико Магерини. Глава государства подчеркнул, что и для него, и для украинского народа приоритетом является сохранение суверенитета и восстановление территориальной целостности государства. Магирини, в свою очередь, сообщила, что Европейский Союз настаивает на соблюдении минских договоренностей, направленных на урегулирование ситуации в Украине. Поддержка Украины, ее суверенитету... Поддержка Украины, ее суверенитета, территориальной целостности и независимости остается одним из главных приоритетов Европейского Союза. Мы очень ценим единство и солидарность Европейского Союза с Украиной, которая была продемонстрирована в том числе и вчера на инаугурационном заседании Совета Ассоциаций, на заседании Совета министров иностранных дел, и то, что украинский вопрос является одним из главных в Европейском Союзе. Зараз в Мы обсудили конфликт на востоке Украины. Мы будем оставаться на стороне Украины и будем работать над тем, чтобы этот конфликт скоро закончился. С большим уважением к украинскому суверенитету и территориальной целостности Европейский Союз будет сохранять единство для того, чтобы поддержать полную имплементацию всех пунктов Минских договоренностей. Санкции против России могут снять в самые короткие сроки, если Кремль сделает реальные шаги для урегулирования конфликта на Донбассе. Такое заявление сделал государственный секретарь США Джон Керри. По его словам, в последние дни Москва начала деэскалацию ситуации на востоке Украины. Керри подчеркнул, что главная цель западных санкций – заставить президента России Владимира Путина прекратить поддержку сепаратистов на востоке Украины. Барак Обама до конца текущей недели подпишет принятый Конгрессом закон о новых санкциях в отношении России и о предоставлении военной помощи Украине. Об этом сообщил представитель Белого дома Джош Эрнест. По его словам, президент США по-прежнему испытывает определенное беспокойство относительно закона, но считает, что документ дает ему необходимую свободу для маневра. Президент намерен подписать этот законопроект Конгресса, но у нас есть некоторые опасения по поводу него. Он может смутить наших европейских союзников, потому что включает в себя ряд санкций, консультации по поводу которых продолжаются. За минувшие сутки террористы 26 раз обстреляли позиции сил АТО. На Огонь вели из минометов, гранатометов и стрелкового в оружие. Также использовали артиллерию. Наибольшую активность проявили на Луганском, Донецком, Дебальцевском и Первомайском направлениях. Под огонь боевиков попали 12 городов и сел. Также 6 раз был обстрелян Донецкий аэропорт. Артиллерия вооруженных сил Украины в ответ на огонь не открывала. Договоренность о временном прекращении военных действий выполняет исключительно Украина. Украинские подразделения сообщат в пресс-центре АТО. премьер-министр Арсений Ценюк отметил, что Кабмин ожидает от Национального банка уточненных прогнозов относительно курса национальной валюты на следующий год для расчета госбюджета. По его словам, пакет законопроектов уже подготовлен. Среди них бюджетный кодекс, который меняет систему финансирования территории, изменения в налоговый кодекс, в частности сокращение количества налогов, расширение их базы, изменение системы единого социального взноса, а также проект госбюджета на 2015 год. Сейчас мы рассчитываем бюджет с точки зрения, у нас два варианта. Текущий курс, который сейчас установлен над банком, дополнительно допускаем курс 17. Но сразу хочу заявить, что ситуация меняется, и мы ожидаем уточненных прогнозов от Национального банка Украины по этому поводу. Президент Петр Порошенко вручил паспорт гражданина Украины Екатерине Сгуладзе-Глуксман. Она займет должность первого заместителя министра внутренних дел Украины. Глава государства отметил, что принятие в гражданство Сгуладзе в государственных интересах Украины, так как она признана реформатор системы внутренних дел и известный борец коррупции. Петр Порошенко надеется, что опыт реформ в Грузии позволит Екатерине Сгуладзе изменить систему МВД в Украине. В свою очередь будущий чиновник заверила, что готова работать на благо Украины и украинского народа с полной отдачей. Напомню, Екатерина Сгуладзе в течение нескольких лет была заместителем министра внутренних дел Грузии, а также выполняла обязанности министра. Сейчас время отдавать людям свои силы, усилия. Шатару Ставелли как-то сказал, рожденный львом будет львом какого бы пола человек не был, мужского или женского. Я желаю, чтобы на фронте борьбы с коррупцией вы были настоящим львом, который будет преодолевать взяточников, коррупционеров, бюрократов. Этим паспортом вы даете мне разрешение, честь, мандат работать вместе с вами, сами легально работать для Украины и за Украину. Я чувствую, что есть и не только паспорт, но и как бы доверие. доверие, не знаю. Я чувствую себя своей. Мне будет легко работать. Потому что я знаю, за кого работаю, и этот народ, эта страна, моя страна этого заслуживает. Спасибо. Независимая, эффективная и профессиональная судебная власть в Украине. Совет Европы поддерживает реформу в нашей стране. В рамках программы эксперты провели мониторинг работы судей. Чего же не хватает судебной системе в Украине и как с этим бороться, расскажет Вероника Сектым. Мониторинг независимости судебной системы проводился среди более тысячи судей и адвокатов со всей Украины. И по результатам исследования около 70% опрошенных чувствуют влияние на позицию суда во время рассмотрения дел. Впрочем, эксперты уверены, решить эту проблему помогут реформы. Совет Европы уже долгое время демонстрирует поддержку украинской судебной власти и украинским судебным органам по внедрении реформ. Проведение такого опроса среди судей и адвокатов для нас очень важно. Это является доказательством авторитета органов судебного самоуправления и тесного сотрудничества с представителями украинского общества. Внедрением реформ в судебной системе сейчас занимается Президентский совет. Уже практически завершена работа над внесением изменений к закону Украины о судоустройстве и статусе судей. И в скором времени этот документ начнет действовать официально. Это не просто изменение и дополнение, это фактически новый закон с абсолютно новой философией, где учтено множество рекомендаций наших европейских друзей, а также практика, наработанная за последнее время, интеллектуальная практика наших специалистов украинских По мнению экспертов, укреплению независимости служителей Фемиды также поспособствует сотрудничество между обществом и судебной властью. Поэтому улучшить систему смогут не только действия правительства, но и не безразличие украинцев. Вероника Александр Банный, БТБ. Ливия освободила украинца, задержанного ранее по обвинению в контрабанде. Он входил в состав экипажа самолета Airbus. Вместе с ним отпустили еще троих человек, граждан России и Таджикистана. Сняты ли с них обвинения, неизвестно. Под стражей остается трое членов экипажа лайнера, принадлежавшего Объединенным Арабским Эмиратам. Об их гражданстве или дальнейшей судьбе пока ничего не сообщается. Освободить задержанных удалось благодаря вмешательству посольства Украины в Ливии. Ну а далее на БТБ смотрите анонсы и оставайтесь на нашем канале. Верховный представитель ЕС по иностранным делам и политике безопасности Федерико Магерини расскажет в Киеве об урегулировании ситуации в Украине. Создание антикоррупционного бюро и его главные задачи обсудят парламентарии и аналитики. Решение проблемы трудоустройства вынужденных переселенцев обсудят представители Государственного центра занятости и эксперты. Президент Украины Петр Порошенко прибудет в Польшу с двухдневным государственным визитом. Лондонский Королевский суд проведет подготовительное слушание по делу о гибели Александра Литвиненко. Он умер из-за отравления полонием 210. Подозревают, что экс-офицеров ФСБ отравили спецслужбы России за его критику Владимира Путина. В Совет Безопасности ООН в Нью-Йорке будет внесен проект резолюции о создании палестинского государства.